Олександрійці вимагають дострокових виборів міського голови та депутатів люстрацію як засіб очищення влади від тих, хто використовує її не для служіння народу і покращення життя Олександрійців, а виключно для власних приватних справ. Пропонували жителям міста учасники акції протесту біля стін комунальної аптеки. Аптеки, яка поки що залишається формально комунальною. Однак в самому приміщенні вже облаштувались родичі першого заступника мера, а незабаром відкриють замість аптеки для пільгових категорій громадян. Як це було заявлено під час отримання приміщення в оренду і приватний фітнес-клуб. Сьогодні проводиться акція громадської організації «Александрійці». Задача цієї акції привлічне громадське внимание к тим проблемам, апіючим попіранням прав. попиранием по свобод граждан, которые осуществляются нынешней властью. Какая проблема на сегодняшний день? стоит и что мы выделяем на сегодняшний день в приоритет это возврат в коммунальную собственность разворованного разбазаренного имущества посредством всевозможных схем эти схемы, как правило, им придавались какие-то законные основания, но на самом деле не надо иметь юридическое образование для того, чтобы понять, что имущество, которое передавалось коммунальное людям, которые близки к власти, имеют отношение к ним, оно передавалось таким образом, что... Любой другой Александриец не имел возможности его взять по этой же самой стоимости и взять то имущество, которое предлагалось. Речь идет о, в данном случае о 150-й аптеке. 150-ю аптеку передали в аренду зятю Давиденко Людмила Вадимовне. 600 квадратных метров. Центр города. Стояло коммунальное предприятие. Аптека. На сегодняшний день это самый рентабельный вид бизнеса. Но, тем не менее, управленцы доуправлялись до того, что это стало нерентабельное предприятие. На данный момент в этом помещении находится уже аптека взятия. Значит, получается коммунально невыгодно, а не коммунально выгодно. Что планируется здесь делать? Ну, э, горожане говорят, якобы э, жители э, этого дома говорят, что якобы собирается там какой-то фитнес-тренажерный зал. Где находится товарищ Белоус? Он находится в Харькове. То есть, фактически, кто осуществляет контроль за деятельностью этого э, предприятия? Этих 600 квадратных метров. Ну, естественно, это власть. Александрийская власть. Я пообщался и с э, женщинами, жителями нашего э, города. И, э, они проживают в этом доме. Так они мне вот тоже сказали, что здесь постоянно не видят и Чумак, и Давиденко. Вопрос, что они здесь делают? Имеют отношение или не имеют? Пускай дадут ответ на наши вопросы. Пускай вернут назад коммунальную собственность, как это ранее было и с центральным рынком. Забрали под себя, потом вернули назад коммунальную собственность. Так же самое это помещение надо возвращать назад коммунальную собственность. Так же самое надо вернуть назад отель Оксану, которая э, посредством определенных юридически, условно скажем, с кем, стала собственностью э, родной сестры Запюка Степана Кирилловича. Таких объектов э, можно насчитать десятки в городе, которые были приватизированы, которые были э -э тем или иным способом выведены из коммунального имущества. Эта акция будет проводиться бессрочно. Это будет и сегодня, это будет и завтра. Это будет разноплановая акция. Мы создаем инициативную группу общественного контроля по всем действиям нынешней власти, начиная от асфальтирования дорог, сколько было денег потрачено, заканчивая тендерами которые были, проводились и проводятся органами местного самоуправления, и продуктами питания, теми, которыми кормят наших детей. То есть мы делаем полную ревизию, мы будем иллюстрировать эту власть. Мы имеем обычные, простые требования. Это естественные требования. Провести иллюстрацию. Эта власть, которая ся повністю зі скредітірала, не довга бити у власті, Должны прийти сприті чесне, порядочне, люди. Підсумком тиску громадськості має стати відсторонення нинішніх можновладців від управління містом, адже кількість кримінальних історій з присмаком корупції та всіляких тіньових схем вже переходить у розумні межі, вважають представники громадськості. Саме тому вони і намагаються роз'яснити олександрійцям небезпеку управління містом тими, хто не дивлячись на запевнення в тому, що вони є спасінням для міста. Насправді є звичайними людьми без совісті й честі, які остаточно заплутують у павутину корупції Олександрію. Ні, може мер є зі е е з ренжовірісастоїмосі більше 100 тисяч доларів. при э, э, таких проблемах, которые у нас э, в городе творятся, да, э, при отсутствии бюджета, при отсутствии финансирования, медиков, об, образования. И он цинично говорит, что он был пред, э, руководителем какого-то предприятия, где он смог заработать эти деньги. Это все вранье. Нельзя заработать деньги, работая на оборонном предприятии, на э, якобы завод «Автоштамп». Если поднять ведомости по заработной плате, уверен на 100%, что его доход не мог э, позволить приобрести эти активы. Заработная плата э, народного депутата также сама не позволяет. Откуда эти, эти деньги? Но ну, мы знаем э, ответ. На мое усмотрение, э, это, а, э, где берутся эти деньги, это реализация определенных схем. Непрозрачных тендеров, это непрозрачная приватизация, это э, управление, это э, всяческие поборы. Поэтому мы хотим с этим бороться.